Уважаемые жители города Южный, в первую очередь хочу обратиться к вам, как директора водоканала и как житель города Южный с просьбой срочно оплатить задолженность за воду перед водоканалом. Сегодня в 12 часов инфос инспекция инфо с водоканала значит, отключила подачу водоснабжения на город Южный. Я не скажу, что это стало неожиданностью для меня, для города Южный. До этого нам получалось решать нормальную ситуацию с руководством инфосового водоканала. Начиная с, апрель, с августа месяца этого года, получается к концу месяца задолженность, которую мы не успеваем оплатить за ту воду, которую использовали для подачи на город Южный. Если брать август месяц этого года, задолженность перед инфосводоканалом на 20 число Следующего месяца обычно мы платим по договору по 20 число, составляло порядка 400 тысяч. Сентябрь месяц эта задолженность на 20 число составляла порядка 350 тысяч. С руководством, как бы получалось договориться, отнести немножко перенести платежи с покрытием этих задолженностей в следующем месяце. В этом месяце у нас задолженность тоже на сегодня составляет 285 тысяч перед Инфокс водоканалом и уже более категорично не относятся к этой ситуации. Сегодня 12 часов, как я сказал, они приехали, прикрыли нам задвижки на город, опломбировали. Я не хочу сказать, что мы сейчас прекращаем подачу воды на город, есть у нас определенные запасы, но вы сами понимаете, что если не произойдет проплата за воду, эта вода закончится, придется либо подавать ее по графику, будем смотреть по проплате, если успеем проплатить воду до первого числа, значит нам откроют первого числа задвижку, если позже, откроют позже. Зависит все от того, как пойдет проплата. Несколько слов по задолженности хотел бы сказать. Из-за чего мы не смогли оплатить. У нас на сегодняшний день по итогам на 30 октября 2015 года задолженность населения перед водоканалом составляет миллион 175 тысяч гривен. Почти миллион двести. 285 000 мы не успели проплатить. Накладывается еще один момент. С 1 марта 2015 года была поднята вода стоимость воды, подаваемой инфокс водоканалом, это стоимость как бы небольшая была на 5 копеек без НДС. Поднята, но учитывая те объемы, которые мы берем на город, а наш город является хорошим большим потребителем у инфокс водоканала, это хорошие значительные суммы. С марта месяца у нас в НКРЕ находятся тарифы, которые не пересматривались с августа месяца 2004 года. До сих пор эти тарифы не приняты. Я надеюсь, что они будут приняты. С НКРЕ разговаривал недавно. Будет заседать комиссия в первых числах ноября. Возможно, будут приняты те наши тарифы, которые были разработаны и согласованы еще в марте месяце. Недопокрытие у нас разница за счет тарифов, тех, которые, по которым мы работаем, и та себестоимость воды, которая нам сейчас обходится, сейчас составляет 738 тысяч, это на 30 опять же таки, октября этого года. Я не хочу сказать, что эти тарифы, которые будет принимать НКРЕ, мы надеемся, что они примут на воду, значительно повысят цену на воду в городе, в городе Южном, хотя я понимаю, она и так высокая. Но за счет изменений в законодательстве по налогам, раньше мы платили условно копейку там за землю, сейчас мы платим полную стоимость налоги по земле, у нас повысилась стоимость электроэнергии, уже несколько раз она повышалась, у нас индексация заработной платы, то есть плюс еще Непроплата населениями, задолженность более миллиона, это почти миллион двести тысяч. Но сделала ту ситуацию, которая есть на сегодняшний день. Прошу вас, у нас будет работать в субботу касса по приему платежей на линии на 25. Просьба ко всем, значит, кто имеет возможность такую, подойти срочно оплатить. Что я хочу сказать еще. Не хотелось принимать каких-то эту ситуацию по неплатежам. Уже наблюдаю длительный период. Работаю я с апреля месяца здесь с директором водоканала. И как-то ситуация не очень улучшается. Не хотелось принимать таких, знаете, непопулярных мер, как нанимать коллекторов, заключать договора с коллекторами. Вот, заключать договора с тем, чтобы тампонировать канализацию, отключать отключать дома, но если ситуация не изменится, мы будем вынуждены заключать договора, привлекать, приглашать сюда и коллекторов, приглашать сюда и фирмы, которые занимаются тампонированием канализации, кротованием, вот, чтобы изменить как-то ситуацию. Я хочу сказать, что пожилые люди там, и даже такие не, не, очень зажиточные платят регулярно за водичку. Проведена большая работа за этот период. Будем говорить, там погасили порядка 50-60 тысяч гривен должники, которые были должны. Но это капля в море по сравнению с тем долгом, который был уже существовал давно. Водоканале. Он практически не сильно изменился, там найти 30-50 тысяч. Есть несколько вариантов. Первое, кто приходит с просьбой сделать реструктуризацию этих долгов, не могут и не сразу этот долг. Мы идем на это. Значит, разрешаем заключать договор на реструктуризации этого долга. Единственное условие это при реструктуризации долга покошение текущего долга, чтобы это не возрастало, эта стоимость. Кто чувствует малообеспеченные семьи, что трудно, не могут они, допустим, оплачивать услуги, поскольку цены значительно высокие. Сейчас существуют субсидии, вот, пусть обращается, тоже я в комиссии по субсидиям, один из членов комиссии по субсидиям. Мы довольно лояльно относимся к тем, кто действительно нуждается, делаем обследование. Вот, как правило, большая часть населения получает эти субсидии для того, чтобы не залазить в долги. Вот. Кто уже залез, я понимаю, что это как снежный ком, сразу вроде бы небольшая сумма, потом она быстро мигом вырастает, и человек уже начинает теряться. Такая сумма, что погасить сразу не может, да и, и не буду погашать. То есть варианты тоже есть, заключайте реструктуризацию долга, значит это будет и для нас хорошо, и для вас хорошо, потому что в любом случае придется долг оплачивать. А, инфокс водоканал по попережав... Получалось с ними договариваться, но всему тоже заканчивается какой-то, ну, нормальный предел терпения. У них тоже проблемы. Не одним и должники, которые нас, которых отключили, и другие там предприятия, и населенные пункты не проплачивают. То есть у каждого своя проблема. А жесткие условия о том, что мы отключили, там даже если проплатите месяц, еще держать будем без воды, у нас такого нету. Вот, я думаю, что ситуация не дойдет та, которая была в 90-х годах, что город получал по графику воду, или там по три дня не было, или по четыре дня не было воды. Но и не хотелось бы дойти к этой ситуации, потому что один раз можно договориться, второй раз договориться, третий, когда-то заканчивается это предел разумного терпения у всех. В выходные дни, вот, и так в течение трех дней, если мы не решим этот вопрос, водоснабжение будут нормальное по городу. В зависимости от того, которые будут потребление, сейчас Меньше потребляет на мизе, меньше потребляет на дачном массиве. То есть этой воды, может быть, хватит на большее количество времени, но пожарный запас мы в любом случае должны держать в баках. Будем смотреть, как у нас будет разворачиваться ситуация. Я надеюсь, что жители города Южного правильно понимают меня и оплатят долги. То есть эти 285 тысяч мы должны погасить. И эта сумма, я скажу, для города не очень такая большая. Потому что даже если взять у нас около 11 тысяч абонентов по городу Южному, даже 30 гривен это уже 30 тысяч, да? Вот. Я думаю, что 30 гривен могли бы большинство найти и оплатить, чтобы как-то эту ситуацию исправить. А на будущее надо тоже ее как-то исправлять, потому что с месяца в месяц выходить с долгами перед инфоксом за то сырье, которое мы у них берем, но мы тоже не можем. Если не изменится ситуация нормально, с платежами хотим мы этого, не хотим, насколько нам неприятно это делать в городе, но придется принимать те меры, как и называют непопулярными, которые делают или принимают в других городах. У нас еще будут вести переговоры с руководством инфос водоканала, возможно получится договориться все-таки об отстрочке долго на несколько дней. Вот, может, они приоткроют нам задвижку для того, чтобы надеяться на это. И надеюсь на жителей на сознательность и на то, что пойдет нормальная проплата. Не хотелось бы в городе вводить подачу воды по графику, хотя это во многих населенных пунктах Украины уже есть такие графики. Я общаюсь с директорами, знаю ситуацию. Вот. Знаю ситуацию, что во многих городах применяется эта система кротования вот, по канализации, отключается там и целые дома отключаются, хотя в принципе мы понимаем, что как бы дом отключить это тоже ненормально. В доме часть жителей не платят, а большая часть все-таки платит исправно воду за услуги. В процессе предвыборной кампании многие кандидаты в депутаты рассказывали о том, что бюджет будет помогать, там мы закроем один-второй вопрос. Я вам скажу честно и вполне ответственно. Что бюджет города действительно помогает для ремонта сетей по капитальному ремонту. Что касается содержания сетей водоканалом, вот и или вопрос дотации с бюджета для водоканала, это невозможно сделать по одной причине. Наше предприятие уже более двух лет находится, э, так сказать, в должниках, вот и по закону. Бюджетные деньги не могут быть направлены на то, чтобы погасить долги предприятия, либо выровнять какую-то ситуацию. Так что в этой ситуации у нас впереди зима. Кроме того, что нужно оплачивать заводу, нужно делать еще текущие аварийные ремонты. Хотел бы обратить ваше внимание на эту ситуацию тоже, что не проплата. Опять же, население денег за полученные услуги влечет за собой более такие нехорошие последствия, когда даже имея воду мы можем оказаться в ситуации, что не можем подавать воду в определенный дом.